И мы находимся в достаточно живописном таком месте на перекрестке улицы Нахимова. И вот этой вот улицы, у нас улица Верхняя. По ней сегодня мы прогуляемся. Дело в том, что улица Верхняя, она еще одна форштадтская улочка. И, как и многие здесь улицы, разбита на несколько частей. Мы начали с самого начала, зайдем вот сюда вот во дворы, скажем так. Потом сделаем паузу, обойдем вокруг и продолжим уже дальше. Еще раз назад сразу проведу. Вот оттуда мы начали. Вот такие вот здесь домики интересные, старые находятся. Ну вообще, можно так отдельно встать и посмотреть на него. Такой вот самобытный. Снимали мы недавно. Тоже такие достаточно интересные дворики феодосийские в районе автовокзала, магазинного угла. Вот там тоже такое что-то из прежних времен, каким-то духом веет. И вот здесь вот что-то есть похожее тоже. Ну и традиционно для подъема на гору, как бы это сказал кто-то, нагромождение, мы скажем, ну вот такие одни на другие поставленные дома. Это, естественно, для вот этих мест снова сюда проведем. Так же, как и в эту сторону. Вот там вот идет соседняя улица, это улица Восточная. Она намного выше, и вот дома по ней тоже выше. Здесь вот такая вот тропиночка наверх. Снова разворачиваемся еще раз. Видно уже отсюда, с этого места море. Ну, то есть, как бы, ну мы его видим, не знаю, будет ли на камере видно. Здесь, на этом месте, сделаем паузу. Вот там пошла улица Восточная. По ней, наверное, тоже пройдемся, если получится. Сделаем паузу, обойдем вот так вот вокруг по улице Шмидта и продолжим снимать вот в той стороне. Уже дальше, за вот этими домами. Продолжаем идти. Обошли мы вот оттуда вокруг. И теперь разворачиваемся и пойдем вот сюда вот вверх, вдоль вот этого обрывчика. Так же самое, как заканчивалась улица Верхняя. В той части, где мы сначала шли. Вот она здесь. Точно так же идет тропинка. А потом дальше уже ведет в более широкую дорогу. Сюда покажем. Выбрались мы в узорное место. Видно отсюда карантин, Феодосийский залив, город Ипэобай и все такое.
Верхний — это еще одна из тех улочек, по которой можно подняться на нашу гору, на ДПВБ. Более популярная — это соседняя Восточная. По ней мы будем спускаться, скорее всего. Здесь вот ставится еще один дом, но придомовую территорию достаточно интересно благородно поставили. Ну, в общем, так же, как и вот с этой стороны. На небольших таких маленьких клумбочках растут вот такие вот достаточно серьезные кусты роз. Улица асфальтирована. Хорошо, потому что во время дождей прям врывается к нам в камеру потоки ветра, завывают, вот как-то так закручивают наверху, как какие-то вихревые дорожки. Переулок Демидюка, горячей улицы Пелихни. Сейчас к ней мы выйдем. Дошли до самого конца мы.
разворачиваемся. Таким образом прячемся от ветра. Перед нами здесь вот улица Пилюкни пошла. Снизу вывернули мы вот по такой вот дорожке. Это у нас улица верхняя была. Мы по ней только что гуляли. Перед нами опять еще раз Феодосийский залив. Сейчас Феодосия, там Приморский, Береговой, Ассерголь даже. А с вами были Улочки Феодосии. Всех, кто досмотрел этот ролик до конца, всех наших подписчиков и всех, кто вместе с нами путешествует, поздравляем с походом Господним в Иерусалим. И желаем всего самого хорошего, хорошего настроения и всех благ.